Всем привет и здравствуйте! Сегодня у нас New Beat с композицией Hiccups. И, как обычно, все ссылки на экране. Милости прошу, подписывайтесь, ставьте лайки, жмите колокольчики, пишите письма, мы начинаем. Got the hiccups. Yeah, I'm gonna 시작이 되는 순간 never see me. 피할 수 없어 이미 I cannot explain. Going crazy. 터뜨리는 순간 느껴 liberate. Stop, maybe do. I'ma do what I do. 거침이 없어 우리들. Keep it real, keep it cool. Cause I like it, don't be dumb, don't be dumb. I slam dunk it up, cause we got the fun. Очень олдскульное звучание, да и в принципе начало трека. Конечно, может быть сейчас они опять поменяют предыдущим на более современное, но бас местами даже не парится и перекрывает голоса. То есть голоса иногда за басом теряются на пару секунд, бывает, снова появляются. То есть опять же сведено, возможно, специально таким образом сделана художественная задумка. То есть очень дешево, сердито, понятно, все равно качественно, но вот именно идейно, как будто это вот сделано на коленке. Но оно не сделано на коленке, это я не в плане пытаюсь как-то принизить. Я говорю, просто вот создается впечатление, как будто они пытались передать атмосферу, вот пацаны с района, у них там какая-то 4-кассетная дека, и они вот буквально там, 4-дорожечная, точнее, дека, и они на ней все вот пытаются свести, как получится. Но получилось здорово пока что. 판을 바꿔 ISIS 언제든 recheck 내 목소리 boundless Don't roll the dice we making sure it's right yeah 이 팀을 heist I'ma pick it for your life yeah 난 caught not anymore and I don't pop like many young guys 난 caught not anymore and I don't pop like many young guys friction 필요하다면 난 감당해 I'm not fiction 끌어올라 뜨겁게 И опять же, они очень здорово читают, то есть, ну, прямо живут в бите. Хотя, знаете, название New Beat должно намекать, что они что-то знают про ритм, действительно. О чем же я? Ну и клипы у них такие... Не хочу это слово употреблять, скорее такие, знаете, немного психоделичные, вот. Психоделичные, местами рваные, и, как, опять же, очень много вот этого олдскульного хип-хопа прослеживается как в звучании, так и в видеоряде. 심장이 뛰는 이 순간 전부 드러내 진짜 내 맘속 Because now 전부 드러내 진짜 내 맘속 Because now Несмотря на всю грязь, мешанину из всего, чего только можно, оно, во-первых, все звучит очень здорово, во-вторых, ну, голоса записаны отлично в плане четко и все слышно. Я думаю, тут такая художественная задумка и в этой работе, и в предыдущей. Я, наверное, кстати, обе реакции в один день выпущу, но песни достаточно короткие. Поэтому все, что можно сказать, пацаны, вообще ребята, посмотрим, что у них будет дальше. Йоу! И список бустеров на экране. Спасибо, дамы и господа, товарищи, товарищецы, друзья, друзинти, спонсоры, донатеры. Благодаря вам все это выходит, продолжает и будет выходить, несмотря ни на что. Большое вам за это спасибо. Далее, бусти. Все без блокировок, тормозов, ограничений, ранний доступ, дополнительный контент и многое другое, в том числе доступ ко всем видео на день раньше, дополнительные видео, возможность писать в личку, я отвечаю на комментарии, в общем, там просто рай, если он, конечно, существует, или это можно назвать раем, может это ад. Пока не подпишитесь, не узнаете. Далее другие каналы, которые тоже веду. МП Reviews K-pop новости в первозданном виде K-pop новости как есть, так и рассказываю. МП Entertainment музыка, сделанная в одно лицо. Самый свежий релиз. Здесь следующий в конце марта и Telegram, чтобы не теряться. Как обычно, с вами был Максим, и я не говорю вам прощай, говорю до новых встреч, пока.